Кашель – это сложный рефлекторный акт, возникающий как защитная реакция организма при накоплении верхних дыхательных путей слизи и как аллергическая реакция на действие различных раздражающих факторов. Самостоятельно в домашних условиях кашель можно лечить только при очень легком простудном заболевании. В данном случае безопасным, экологически чистым и доступным средством может быть применение капустного листа с медом. Компресс из капусты от кашля не имеет возрастных ограничений, а также ограничений, обусловленных состоянием здоровья. Листья белокочанной капусты сперва следует подвергнуть обработке, поместить на несколько минут в нагретую до кипения воду. Это необходимо для их размягчения и придания мягкости и податливости. Затем листья следует извлечь из воды, выложить их на блюдо и расправить. Слой натурального меда нанести на одну из сторон листа капусты. Мед желательно подогреть на водяной бане, в этом случае наносить его станет намного легче. После нанесения меда на лист следует положить намазанной стороной на грудь, только не на область сердца, а также на спину. А затем натянуть тесную футболку. После этого нужно сразу лечь в постель. Медово-капустный компресс сохранить на всю ночь. За ночь грудь и спина хорошо прогреются. Утром нужно убрать капустный лист, тщательно протереть кожу полотенцем, смоченным в теплой воде, после чего надеть чистое свежее белье. Одновременно оба листа прикладываются только в том случае, если кашель очень сильный. Если это не так или же имеет место только начальная стадия простудного заболевания, можно класть лист только на грудь или на спину. Подобную процедуру следует повторить до 3-5 раз, после чего кашель пойдет на убыль, либо же прекратится вовсе. Желаю вам всех благ! Применяйте знания на практике, ставьте лайки и подписывайтесь на канал.